Был я на гражданке, работал на красной зоне санитаром. После того, как началась специально, не стало ковида, остался без работы. Но тут я нашел работу, и вот супруге сказал, что я уже поступил на работу, мне только медкомиссию. Ну, я и пошел к жене, к супруге на работу, и по пути в военкомат. Зашел туда, ну, что-то меня побудило, ну, и зашел. И все, и записался добровольцем. И в итоге я 6 июня уехал. То есть вместо того, чтобы пойти на работу, ты записался добровольцем? Да. Супруга об этом не знала. Она меня проводила как на вахту. Уже с Ростова только сказал, когда получили автоматы, что собирались уже, тогда только сказал ей. С Якутска было 15 человек. В Нерюнгри добавилось 3. Все, в Хабаровск доехали. И оттуда уже полетели на Ростов. Военный борт, там Персьяновка, учебка. Ну, 4 дня там были. И все, посадили в машины и 2 суток крутили. Это сказали то, что перед нами одна группа заезжала, и их разбомбили. Типа крот, что ли, там есть. Вот потом в какой-то военной части мы переночевали еще, и потом только заехали. В это время мы наступали. Пришлось и повоевать. Границу переходило 453 человека, а уже потом в конце, когда по ротации выходили, нас вышло 157 человек. Расскажи, пожалуйста, о боевых действиях. Вообще, как это, участвовать в штурме, как заходить на позиции противника? Ну, так такого не учили, вот потом приходилось, ну, так сказать, или ты убиваешь, или тебя убивают. Вот и все. Я думаю, так. И, кстати, у нас не было людей от 25 до 40 лет. Вот никого не было. После 40 люди были. Ну, больше старшее поколение. Да, старшее. Это как раз вот в те времена. Вот, да. Такой наплыв. Скажи, пожалуйста, вот во время боев, да, вам, наверное, не раз приходилось, ну, заходить на чужие, как бы, позиции. Что там примечательного можно про них рассказать? Там действительно там какие-нибудь там американские, там европейские там амуниции у них? Нет, такого-то еще у них не было этих. Были автоматы у них 7,62 калибра. Через месяц у них стало 5,45 автоматы Калашникова. И были у них снайперские винтовки. Ну, не наши. Но я не знаю, но не СВД. Вообще часто приходилось, ну, попадать в обстрелы, там, наверное, постоянные? Ну, обстрелы-то уж постоянные, как завтрак, обед, ужин. По часам у них было. Где-то часов с 7 до 9 обстрелы. Потом отдыхают, видать, они тоже спать хотят. Потом с 11 до часу опять обстрелы. Вот страшно, это вот танк. Миномет видно, слышно, куда она летит. Так что можно еще как бы убежать. А танка нет. А какой танк был? Наш, ну, то есть советский еще был? Ну, советский, конечно. Ихний. Они на сопке сидят. Вот у них получается, вот у нас край деревни, потом тут Северский Донец, речка. А потом у них сопка начинается. Вон на возвышенности они сидят и стреляют. Расскажи, пожалуйста, какой-нибудь интересный случай, может, они как-то психологически давили? А, да. Ну, они вот после того, как дом, где жил ротный, разбомбили, ихний коптер, птичка, немецкий марш включала. Ну, показывает, что победа или как. И вот за ротным у нас они очень хорошо охотились.
Ну, старались охотиться на офицерский состав, Да. получается. Ну это же не значит дома ломать-то. Нас все Курска, ушли мы 15 человек, и все, никого там не оставили, все пришли сюда. Некоторые уже по второму, по третьему разу сходили за ленту. Ну вот я почему-то не пошел. Жена, может, наругалась? Не знаю. Ну, после приезда я устроился на работу. Ну и там у меня началось, видать, это действие контузии. Сон пропал, давление начало туда-сюда прыгать. Ну, отстранили меня. Какую-то реабилитацию не проходил? Реабилитацию проходил в Рихардозорге. Ну, там еще вот наших парней там позвали. Вот. Человек 7 было нас. Вот именно с Барса 18-го. Всех вот звали. Вот из Сунтаров приехали. А сейчас как с поиском работы? Там же в центре должны как-то помогать. Да вот, так его не берут, хотя в их районе это градообразующий. Его не берут на работу. Это явно из-за того, что, то, что был, видать, на войне или как-то. Это интересно. Как получил контузию? Ну, там и дома наши взрывали. Вот у меня, я приехал, как говорится, в чем был одет, в этом и приехал. Ну, не в этой форме, но то, что там был. Все, больше ничего не осталось. Пока мы сидели в окопах. Вот. Они бомбили, считай, хозчасти. Да, дома. Ну, спать туда ходили. Днем поспим, ночью на окопах. Ну, там, потому что ДРГ все старались пройти. Прилет был, когда вы дома находились, что ли? Ну да, уже дома были. И там вот сейчас у меня один еще. До сих пор у него руки трясутся, все это. Тоже давление. Хотя он дважды побывал уже в Рихардозорге. После этого у него улучшение, но потом опять. А нам тогда, вот после того, как нас разбомбили, нас ротный отправил в госпиталь, в Донецк. Мы туда пришли, нас было, человек 7, со всех этих подразделений, со взводов. Нам дали по таблетке, как я понял, это был аспиринчик, ацетилка. И сказали, вы же не военнослужащий, мы не имеем права брать. Было бы у вас у кого-то нога оторвана, вот тогда можем забрать. Так как не было у нас статуса, тогда еще приказа не было. Тогда еще добровольцы, они получается, наемниками были. Вот поэтому статуса нет. Вот у меня сейчас, как говорится, осколочные ранения есть. Но я не могу, тогда не брали, и этой справки-то нет. И вот, без ничего я остался. Скажи, пожалуйста, вообще, о чем ты думал, находясь под бомбежками? Да не знаю, я считал. После того, как выход, если звука нет, значит, это в твою сторону. А если звук появился, значит, не туда. Вот это я считал. Все. Вот так я думаю тут. Вот самолет приземляется, ты выходишь в Якутске. О чем ты думаешь? Домой. Только домой. Домой пришел, все. Как говорится, после этого не стал я злоупотреблять. Может, из-за этого, что контузия не давала. Потом, через происшествие какое-то время дало, наверное, когда работал
Ну, работа тяжелая. А так, если вот впредь, ну, этим, которые вот еще придут, надо сказать, чтобы они не пили, главное. Это все на нервах. Недалеко до Котенко. Вот то. Много пили тогда? Нет. Ну, и так-то я особо не пьющий. Не, я имею в виду вообще там, вот когда вот, ну, В этой... Мы там эти 2 месяца, считай, на передке были. Никто не пил. Не, ну там были. Вот 2 у нас выпило, переплыли речку, хотели повоевать. Но их там сразу, у них-то оптика, все это, ПНБ-то. А у нас этого не было. Вот у меня пулемет Корт. Был прицел. Дали ПНБ, у которого батарейка вообще на нуле. Не стоило его подцеплять-то. Вообще приборов не было у нас. Ни тепловизоров, ничего не было. Чисто, а ночи там темные, только на ухо надеемся. И все. ну вообще это, конечно, суровые очень были такие времена, скажем, да, и направление такое довольно-таки жесткое. Вот когда у нас рядом был Северск, вот сейчас скоро к нему подойдут, он там тогда зажигательными, когда кидает, стреляет. Фосфор. У нас-то считается зажигатели, это у них называется фосфорные, которые конвенции запрещает. Вот тогда светло, хорошо, хоть что-то можно увидеть. Что можно сказать, я не знаю, вот старшему поколению, да, которые подумывают пойти на фронт? У старшего поколения-то нас-то как учили этому. У нас патриотизма-то больше, чем у молодого. Так что он сам уже решает. Ну вот как я ушел, так никому не сказав. Какие выводы у тебя после этого появились? Как ты побывал там? Ну, надо воевать-то. Надо забирать эту Украину. Но там люди тоже... Вот как раз мы там больше 1,5 месяца уже там были в этой деревне. В Красном Лимане им дали пенсию старикам. В основном старики там были. Вот и старик один говорит, а вот украинская пенсия у меня была больше. Но потом вот замполит потом в нашей общей группе вот, он запись отправил. Ну, там он познакомился с молодежью там. И вот местный-то. Вот местный-то ему сказал, что вот тех стариков, которые мы подкармливали, которым мы давали кушать, украинцы пришли и повесили. Я думаю, даже вон тех стариков, которые говорили, пенсия у них российская маленькая, тоже, наверное, повесили. Свои же вешали. За то, что они брали кушать у нас. Я вот лично видел, ну, сам вот, отдал одной старушке булку хлеба, на что она стала плакать и гладить этот хлеб. Я говорю, а что такое? Она говорит, уже полгода хлеба не видела. Но дома у них хорошие, кирпичные. Даже у средних людей там все дома кирпичные. Мне вот это удивило. Но хотя дерево там долго не проживет, ну, не простоит, сгниет, может, из-за этого. Но дома у них отличные. Но когда мы брали там, мы где-то от этой деревни 20%, наверное, домов снесли как бы, ну, война. А потом после, когда мы вот стояли, тоже сколько домов они поразбивали. Вот, а вот когда, наверное, забирали обратно, думаю, деревни-то таковой, наверное, уже нет. Сейчас как вообще, ну, думаешь,
Дальше куда пойдешь? Ну, я сейчас, в данное время, из-за этого я приехал, ну, в медучилище учиться поступил. Ну, тут, конечно, помогло то, что имею корочку ветерана. Все, сейчас в данное время учусь. Ну, вот думаю, если жена не против, поехать еще раз. Уже в качестве медбрата.